Дорогие друзья, я хочу, чтобы вы сейчас послушали один звук и сказали мне, что это может быть. Это звук машины. Это точно перфоратор. У нас на стройке я постоянно слышу такие звуки. Перфоратор перфорирует нервную систему. Предлагаю послушать еще один звук. У меня новые двери на кухне с таким же звуком. Новая дверь на кухне с таким же звуком. Замечательная дверь. Слушайте, это самая лучшая борьба с ночным жором. Как по мне, это крик с какой-то самки во время брачного периода. Да. Самки звук. Какая вы затейница, слушайте. Это как, оптимистично настроенная самка, которая на что-то рассчитывает. Мне похоже на крик слоника. Ну что, я предлагаю посмотреть, что же это за звуки на самом деле. Реактивный самолетик, типа, да, летит такая. А вот и ваш слоник. Да, действительно, это обычный храп. То, от чего хотят избавиться миллионы семей. Методы борьбы с храпом бывают самые разные. Сегодня мы рассмотрим некоторые из них. Я хочу представить нашего эксперта, отоларинголога Ярослава Шкарабутуна. Здравствуйте, Ярослав. Давайте расскажем всем, что такое храп и от чего он возникает. Храп возникает в результате вибрации верхних дыхательных путей, не совсем естественном прохождении воздуха через них. Наиболее часто вибрирует именно мягкое небо, как показано на этом видео. Мы все обычно дышим ночью носом, это нормальное наше дыхание. Если у человека ухудшено носовое дыхание, расслаблено мягкое небо, расслаблены мышцы, которые закрывают рот, соответственно, провисает нижняя челюсть, возникает храп. Храп также может возникать и ниже, на уровне гортани, глотки, за счет вибрации корня языка и так дальше. Особенно надо понимать, что храп усиливается, когда человек уставший, когда вот ситуация после хорошей гулянки. Доказано, что у человека, если он выпивает 200 мл крепкого алкоголя незадолго до сна, то храп усиливается в 2 раза. А давайте объясним из-за алкоголя. Меня лично это интересует. Почему люди храпеть начинают? Кстати, да, почему из алкоголя люди храпеть начинают? Потому что расслабляются мышцы, во-первых. Во-вторых, алкоголь, он же испаряется, в том числе и через верхние дыхательные пути уходит. Слизистая подсушивается, соответственно, больше есть слипание между тканями и больше есть вибрация. У меня история такая неприличная есть. У нас была настоящая вечеринка. Мы здорово погуляли, и я поняла, что я до дома не доеду. Я на такси приехала ночевать у своей подружки. Муж еще дальше пошел с друзьями прощаться. Где-то 3-4 часа утра звонок в дверь, в квартиру моей подружки. Она открывает дверь, заходит мой муж. Вот, и начинает, значит, с порога раздеваться. И говорит: девочки, я буду спать с вами. Квартира однокомнатная, да, там один диван стоит, больше ничего. И он начинает с пьяну, естественно, храпеть сильно. И я, значит, для того, чтобы он не мешал спать Наташе, моей подружке, я все время делаю такое движение. То ли по себе, то ли по нему, не помню. На утро я, значит, не сплю всю ночь для того, чтобы не мешать Наташе спать. Она говорит: ну какая же ты зараза, ну ладно, мужик храпит, я к этому хоть привыкла. Но вот это... Короче, нет у тебя больше подруги, я так понимаю. Нет больше подруги, да. Но иногда сильный громкий храп способен даже помочь. В нашей студии присутствует Ирина. Когда-то храп спас ее от беды. Да, действительно, был период, когда я не могла уснуть от храпа мужа. Он меня очень сильно раздражал. Муж или храп? Да, храп. И муж, и храп. И я ночами просто не спала, могла до 3-4 ночи вот просто лежать, куковать. И вот одной из таких ночей вот так вот лежала себе, отдыхала, и слышу, как в ванной начинает шуметь вода. Я, соответственно, бегу туда, открываю дверь, а там просто сорвало переходник с трубы, и вода просто хлынула вот огромным потоком, с огромным давлением. Ну, я перекрыла воду все быстренько вычерпали. Но факт в том, что мы могли просто затопить соседей, если бы мы спали.
если бы я спала. Ирочка, а муж до сих пор так храпит, что вас это раздражает, и вы заснуть не можете? Ну, на самом деле, как бы после этого я стала относиться к его храпу более лояльно. Муж так и храпит, как и храпел, но я стараюсь уже как-то либо там его там аккуратненько погладить, чтобы он там уснул. Там. Он все-таки как бы стал спасителем нашей семьи. Зачем бороться с храпом? Я говорю, мы предохранители семьи, ты понимаешь, мы предупреждаем об опасности. Нет, обычно все-таки храп мешает. Человек, который храпит, он не высыпается полностью, как минимум от того, что спит кто-то рядом, и его постоянно давит. И его постоянно будет. За счет этого у нас не вырабатывается такой особый есть гормон мелатонин, который позволяет нам хорошо отдохнуть, чувствовать себя восстановившимся на следующий день. Он вырабатывается ночью во время сна. Недостаток мелатонина, он может приводить к появлению излишнего веса у человека, к ускорению процессов старения и, может быть, снижаться даже иммунитет. И храп плавно, постепенно переходит в обструктивное апноэ. Это когда человек не может вдохнуть из-за того, что слипаются верхние дыхательные пути какое-то время. Да. Тогда, когда есть остановки дыхания, это уже патология храпа. То есть храпунам на самом деле не сладко живется? В интернете мы нашли несколько новых и удивительных методов избавления от храпа. Мы проверили, насколько они эффективны и стоит ли на них тратить деньги. Давайте смотреть. Кияни Олена та Сергій вже 5 років шлюбу називають себе ідеальною парою. Уютность, комфортность – это то качество, которое позволяет нам находиться рядом. В любой ситуации нам как бы интересно, есть о чем поговорить. Та щойно наступає опівніч, сімейна ідилія завершується. Храпит сильно, как трактор. Да ну, не может быть такого. Маленький этот тракторец. Да. Беларусь. Его это не беспокоит совершенно. Бывает, да, там, я слышу, что кто-то храпит, я думаю, что это она там во сне. Оказывается, это я. Нерви Олени вже не витримують. Вона боролася з хропінням чоловіка усіма можливими способами. Я стараюсь Сергея перевернуть ночью на бок. Толкается. Но в то же время будить я его тоже не могу, потому что тогда он не выспится. Я не высыпаюсь, получается, постоянно. В этом состоянии сложно как-то удерживать равновесие. Аби дружина нарешті виспалася, Сергій відважився випробувати популярні в інтернеті девайси від хропіння. Ну, что-то нужно делать. Но есть вероятность, что поможет. Сегодня Сергей и Елена в нашей студии. Встречайте. Здравствуйте, маленький белорус. Здравствуйте. Ну что, вы храпите? Да. Безбожно? Нет, так, По-божески? аккуратно. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Ну, как разрешает, так и храплю. Так, а вы можете как-то влиять на храп мужа? Мы просто обсуждали способы там посвистеть. Это не помогает. Я предлагаю вообще посмотреть видео о том, как вы справлялись эти 3 ночи со средствами от храпа. Першу ніч чоловік проведе зі спеціальною пов'язкою на голові. За словами деяких виробників, вона утримує нижню щелепу. Тим самим усуває головну причину хропіння – вібрацію піднебіння під час дихання ротом. Повязочка такая интересная. Вот так, наверное, да, где-то так? За уши. О, точно, кстати. Вот это точно, это на ухо, наверное, одевается. А это вот так? О, вот так? Ага. Типа, по идее, оно вот это должно поддержать мой рот, что типа я не открывала и дышала больше носом. Ну да. Сейчас попробую. Ну давай, будем сейчас спать. Дыши. Да, повязка шутка мешала. Лена, вы мужественно терпели, я видел. Да. Как-то похрапывал, судя по всему, да? Все равно похрапывал. Ну, да, Может быть, наверное, я потише не хотя знаю. бы, нет? Нет. Точно так же, ничего не изменилось? Да, просто она ему мешала. Ну, она неудобна, то есть именно что с точки зрения цепляется, то есть тут за щетину там, что нужно ее надеть, чтобы она как бы, ну, рот придерживала, когда я сплю. А, чтобы рот не открывал. Чтобы я, Очень классная штука во время чемпионата мира по футболу. Для женщин. Вот. Я бы не сказал, что она там что-то держит, то есть именно, ну... Не особо не фиксирует, да? Ну да. Вот я думаю, мамин платочек, когда в детстве уши болели, вот это бы лучше помог бы. Так с завязочками там. Ярослав,
чисто теоретически, вот этот вот китайский аналог маминого платочка помочь может? Все зависит от того, чем вызван храп. Если основная причина храпа из-за того, что расслаблены мышцы, которые держат нижнюю челюсть закрытой у нас ночью, если они слишком расслабляются, в таком случае при очень хорошем носовом дыхании, естественно, у человека, действительно, закрыв рот, человек не будет храпеть. Поэтому, в принципе, помочь может. Но, с другой стороны, если мы оденем ее человеку, у которого насморк, как вы говорили, или у которого анатомически кривая перегородка, плохое носовое дыхание, аденоиды там и так дальше, то... Это начало сериала «Идеальное убийство». Да, то это да. А что было вторым средством, которое вы пробовали? Давайте посмотрим еще, как это происходило. Другу ніч Сергій спатиме в розширювачах для носа. Інтернет-продавці стверджують, що силіконові конуси розширюють носові проходи і полегшують дихання. Ой. О, смотри, тут вот такие вот штуки, как клипсы типа. Значит, крючочком я вот так вставляю, вот так вот, а вот это типа зацепляется. Это что-то, наверное. Блин, пипец. Больно? И вторую. А вот это, наверное, чтобы типа я не затянул, наверное. Ну, Лен, помогло? Не очень. Но морально удовлетворило, да? То есть, Ну да, вот пусть это вот помучает. штука. Ты радовалась, да, когда я вот это делал? А мешало же, правда, Ну, ужасно? конечно, ну, как бы немножко, если сказать, расширяет, то есть нос лучше дышит, но оно все равно все-таки есть вот это... И народное тело ощущается, ощущение, да, вот именно народного тела и такой как бы вроде забитость что-то вот такое, и ты, ну... Ярослав, такой метод вообще мог сработать? Далеко не у всех. У кого-то он может сработать. Одно из самых узких мест полости носа у нас – это передний так называемый носовой клапан. Так вот, если во время храпа втягивался вот кончик носа, залипал, втягивался. Так вот, если бы этому человеку вставить вот эти устройства, то теоретически оно ему могло бы помочь. Вообще из причин храпа плохое носовое дыхание – это всего-навсего 10%. То есть устройства, которые улучшают носовое дыхание, они могут помочь где-то 10% пациентов с храпом, не больше. А третье, что было? Я уже просто вот сижу... Боюсь я представить. боюсь себе представить, вот, но давайте посмотрим. І останній засіб від храпу – компресійні панчохи. В інтернеті пишуть, буцімто одна з причин хропіння – рідина, яка накопичується в ногах і переміщається до шиї, щойно людина опиняється у лежачому положенні. Панчохи радять носити протягом дня, аби ноги не набрякали, і начебто тоді людина спатиме тихо. Третий день эксперимента. Мне вот выдали тут гольфы. Целый день проходил в них, теперь снимаю, будем сейчас спать и посмотрим, как повлияли. Все, вкладываемся. Храпели вы, продолжали. А носки вот эти или гетры, их нужно носить по инструкции только днем, а на ночь снимать? Да, только днем нужно носить именно. Ну, неудобно очень, скажем так. Все время хочется попрать и так. Никто не видит. Раз. Вот. Чудо враждебной механики, как это работает? В интернете, когда предлагаются вот эти компрессионные чулки, ссылаются на то, что жидкость из ног за счет их использования может перетекать в горло. Это не совсем научно, анатомически это неправильно. То есть однозначно никакой связи между этими чулками и храпом их не будет. Что делать? Что делать? Надо определить причину храпа. Есть такой метод, называется индуцированный сон. Это спровоцированный с помощью медикаментов сон. Пациент приходит в клинику, его вводят в легкий наркоз, и во время этого наркоза пациент храпит. С помощью эндоскопических приборов можем посмотреть, все-таки, что же вибрирует. Небо, язычок, боковые стенки глотки. Соответственно, решить, как убрать эту причину.
Отдельно есть рекомендации, как же бороться самому. Очень важно выбрать правильную позу для сна. Если на боку храпа нет, то действительно надо стараться спать на боку. Еще есть специальное устройство. Футболки с кармашком сзади, в который кладется теннисный шарик. И, соответственно, спать на этом теннисном шарике неудобно. Человек поворачивается на бок, спит на боку. Классное средство. Ну ладно, допустим, с Сергеем понятно, он борется. Что делать Лене? Ну, если это возможно, то заснуть раньше храпуна. Минут за 20-30 до вас, если она будет ложиться, то за это время она успеет войти в довольно глубокую фазу сна, а вы уже, Я так делаю, это очень помогает, я честно вам говорю, правда. То есть вероятность проснуться от звука немножко меньше, скажем так, если это будет через 20-30 минут, а не там, 2-3 минуты разницы. У меня есть вариант решения этой проблемы. Какой? Берем вот эти вот 3 девайса, относим обратно в интернет-магазин и меняем на беруши. Для жены. Для Лены, да? Не нужно ждать, что храп пройдет сам по себе. Не нужно надеяться на чудо. Нужно сразу идти к врачу, и он поможет вам избавиться от ночных серенад.